Like, всегда приятно побеждать, тем более на домашней арене, как правильно вы отметили, мы ни разу еще не выигрывали в этом сезоне в первой лиге. Результатом довольны, содержанием игры, к сожалению, нет. Так получается, что в Николаеве не заслуживали на поражение, пропустили на 94-й минуте. Ну, ничейная. Здесь проигрывали, можно сказать, в единоборствах, э, в концентрации некоторых моментов. Обменять а наши Ахиллесова пика, это стандарты, пропустили нелепый гол с рикошетом. Но, еще раз повторюсь, с результатом довольны, и по содержанию игры будем работать. Под конец матча чувствовалась какая-то нервозность со стороны двух команд. Была такая жесткая игра. Что в этом плане скажете? Ну, никто не любит проигрывать. Поэтому и с этим все связано кто любит проигрывать, кто проигрывает, тот нагнетает, борется, втыкается. Вот из этого состоит современный футбол. Кто выигрывает борьбу, тот и выигрывает матч. Наша первая лига практически все одинаковые команды. Как любая команда может выиграть, так и проиграть. Поэтому выигрывать тот, кто больше хотел. Сегодня ваши подопечные еще немножко стратились э, с реализацией. Вот, что mm -hmm. в этом плане? Будете ну да, работать? Да. Ну, конечно, будем работать. А у нас другого выхода нет. Да, очень хороший момент при счете один, 0 не реализовали. Будем смотреть. Мне со стороны показалось, что было пенальти во втором тайме. Но это будем смотреть. Претензий никаких нет. Но по содержанию игры еще раз повторюсь. И работы и не играть заключающий вопрос, как относитесь к матчам в будние дни. Следующий матч 8 числа, это четверг. возможно ли, что команда Арсенала пересмотрит это условие и чтобы матч состоялся таки на выходных? Но, к сожалению, график такой, что мы играем на каждый пятый день, и это не вправе футбольного клуба Арсенал переносить. Потому что там Кубок 21 числа у нас, вы знаете, что мы прошли. И мы Правишь что менять. День разницы, это если быть пятница на субботу, опять -таки. будем смотреть, какой у нас следующий выезд. Но будем стараться сделать все для болельщиков. Вот, вот, частично мы начали посещать Борисполь, Хотя хотелось бы было, чтобы был тот аншлаг, когда будет я играл, когда мы принимали на республиканском стадионе, когда приходило на 40 тысяч. Будем работать в этом видео. Большое спасибо.